Так мягко по цвету. Вода как сглаживает все очертания. Пытается под мост заплыть, виляя своим массивным сильным хвостом. Да, все скрылись под мост, кроме черепашки, которая то погружается под воду, то снова всплывает, погружается от того, что слегка боится. Но на поверхности ей интереснее. Если не разговаривать, то ей не так страшно. Периодически она занимается дайвингом. Так, здесь какой-то прямо подо мной крупный кадр. Ой, крупный карп появился. Ну куда же ты? Шустро уплыл. Ветерок подул. Восточный. Обещали сегодня дождь. Сегодня, завтра и, может быть, послезавтра. Так, карпы разбежались. Тогда на этом прощаюсь с вами. Всем пока. Тушу камеру.